общем, вот наш дом, который мы сняли. Вон Женюська. У нас отдельный вход, отдельное парковочное место. Да, вход отдельно. Даже не открывай пока. А я покажу террасу. Садовый домик, бревна. Вот такой офигенный вид с террасы. Сегодня здесь сейчас барбекю будем делать. Не попадешь никак? Маленький ключик. А я маленьким точно не попадаю. Не попадает? А вот здесь, короче, подъезжаешь, вводишь код, ключ там. То есть с хозяином даже не встречаешься. Потом вот так открывается. Удобно, конечно. Да, если не надо ждать ничего. Это, конечно, прикольно, да, Зай? Угу. Вот наш домик изнутри. Вот такая, как это, кауч, софа, да? Камин наш, выход на террасу. Мини-бар. Кстати, эти напитки уже там стояли. А это мы продуктов сейчас съездили, набрали в Рейве на 120 евро. Ну да, это на 2 дня всего. Ага. О, а тут мой любимый пивасик охлаждается. Это моя любимая марка. Paulaner Dunkel. Это еще сколько? Ящик 20 евро стоит. Вот это вот. Ну вот 140 евро. Да. И светлый Paulaner. Это, короче, фильтрованное пиво, мое любимое самое. Ну, конечно, грязные шампуры обязательно. Ну, не так все плохо. На самом деле, да, я думал, будет засрань. Пошел я камин разжигать. Какой Вот. ты трогал ручкой? Вот этой. Дезинфекция. Каминчик горит уже, разошелся. Вот, я покажу еще остальную часть дома. В общем, подниматься не буду, но там лестница наверх, на 2-й этаж. Там 2 спальни. Одна на 2 человека, одна на ребенка. Вот. Здесь еще тоже спальня. Довольно уютная. Ванная комната. И самый кайф. Здесь у нас собственная сауна. Зай, этот домик мы сняли за сколько? За 290 евро на 3 дня. Плюс еще будет, наверное, евро 10-15 за свет. Да? Да, за электричество отдельно надо платить. Ну, 3 ночи, да. 3 ночи мы ночуем здесь. 290 евро. Это, короче, по немецким меркам это довольно Дешево. Бюджетно, да, даже дешево. Потому что мы смотрели дома. Мы хотели камин и сауна были. Да, и все это стоит 450 и выше. Все. Так что прям с таким видом сжигается гриль. О, 90 градусов. Мне срочно нужно в душ холодный. Снимаю, какой мы уют устроили после баньки. Нашу штуку это включили. Как это называется, Зай? Проектор звездного неба. Такая красотища. На Амазоне мы что-то заказали, да? Там огоньки. Зайка довольная. Ну что, рассказывай. Где мы тут? Мы в Экстельтале. Угу. Как это место называется конкретно? Рот. Рот? Рот, да. Мы в Ротте. Это по факту небольшой дачный поселочек. Ну, поселок с загородными домами. Да, кто-то тут живет, а кто-то здесь снимает или там, наоборот, сдает. Вот. И везде, практически в каждом доме есть камин. Угу. Камин, барбекю. И, наверное, везде еще и сауны, скорее всего. Ну, у многих, я думаю. В домике сауны есть. Ну, у нас точно есть, да. Это определенный плюс. Время утра. Мы позавтракали, идем гулять. Да. Да? Это что мы вчера видели, да? Да, это дикая сливка. Маленькие ягодки. Ее так разламываешь, она прям как сливка, да? Только маленькая просто. Мы вчера такую находили. Угу. Такой заборчик прикольный. Класс, да? Гусеничка из забора. Ага. Нас так заморочиться. Подстричь. Красиво. На самом деле немцы очень любят заморачиваться. Ну да. Такие вот всякие. Вот. Смотри, какой. Прям украшательство полным ходом. Ага. Красотища. Скорее всего, здесь Рождество праздновали. Ну, скорее всего. Нет, я имею в скорее виду, всего, прям точно. сюда, может быть, приехали специально, чтобы праздновать Рождество. Может быть.
Нашли вот- грибы, да? Да, на участке прям. Зайка моя. А жалуется на зрение. Говорит, плохо видит, но грибы она... Сыроежки. Но грибы найдет везде и Да. всегда. Это вот уже ложные Да, опята. ложные, да. Таких, кстати, тут полно. Нас только что облаяли. Только что облаяли, ага. Вон та маленькая моська. Вон та. И очень забавная бабуля такая. Ага. Только слышали крик. Эй, что-то, да? Кто-то Да-да-да. кричит. О, Кстати, домик такой забавный. Тут тоже 100-500 дизайна всякого разного. Грибочки там, такие растушки, фонарики. угу. Вот. Ландшафт такой Ландшафт красивый. тоже, да, вон там, кстати, плакучая, по-моему, даже береза стоит. В Германии тоже есть русские березки. Если ты не знал. Не знаю, почему мы это дерево присвоили, собственно, себе, потому что я видела шикарные плакучие березы в Италии, здесь полно и в Германии, но это все равно русские березки. Но Даже на территории других стран они остаются русскими. тут красоту-то показать. Красота в декабре, зелень, зелень, вообще глаз радует. Что ты ничего не снимаешь? Я Чё говорю, там у не нас? просто травка, а тут прям реально целый сбор прям практически летних трав. Вон какие-то репа вон какая-то растет, блин, куча каких-то прям растений. А, еще маргаритки цветут в декабре здесь. И рапс тоже цвел. Вот. И тем еще, кстати, прикольно в Германии гулять кругом вот такие вот лавки для позагорать, например, или для отдыха. Но сегодня загорать не будем. Такая же, как мой нос. Опять, значит, маршруты, карты. Карта, да, характерно, что Что-то когда отвалилось. гуляешь в такой местности, будет где-нибудь обязательно карта висеть. Здесь у нас маршруты. Сельской или всякие. лесной. Да. Я опять грибы нашла. Еще бы. Ты не нашла. Реально много тут. Да, не думаю, что они съедобные. Не, эти точно несъедобные. Это как бойскаут с красным флажком, но на самом деле это Пакетик для какашек собачьих. Да. Хотя здесь можно какать где угодно. Собаки. Да. Знаете что? Почему всегда в лесу кружится голова? Или это кислородное отравление, такое интоксикация кислородная? Или что-то деревья помимо кислорода выделяют такой, наверное. Ну да. А у меня была еще теория, то, что мы настолько привыкли к городской жизни, да, к асфальту. Городским джунглям. Да, что для нас непривычное среда обитания, когда мы заходим в лес и видим всю эту растительность. У нас в мозгу происходит дезориентация. Поэтому. Ну да, кружится голова. Да? Да. Что по этому поводу думаете? Стася, ты садюга. Вот такой маршрут. Посмотрите, тут, может быть, камера не передает, но мы идем под таким углом, что у меня просто жопа уже огнем горит. Ну да, на самом деле мы вот оттуда. Сейчас покажу. Вот оттуда мы пришли. Короче, И нам еще вон туда идти. лучше любого фитнеса, блин, завтра булки отвалятся. Ой, Eins, zwei, eins, zwei. Собака уже тоже же еле идет. тут угол вообще, блин, сколько градусов. Все, зайка, дошли до указателя. Блять, ой, нельзя материться же. Почему нет? Слушай, вчера мы ходили, везде лавочки были, да? Здесь бы хоть лавочку поставили, А на таком маршруте передохнуть, оттуда прийти. ни одного пика, блин. Ой, А я знаю почему, кстати. почему? Потому что по такому маршруту ни одна бабка с дедом не пойдет. Ну а мы что, бабка с детком, что ли? Ну мы вот и Мы же не хреном, пенсионеры, хреном, да? а не лавочки. Нашла, зай. Нашла грибочки, вот. Это вот, не знаю, правда, что, вот это А ты было вот вытащила похоже что-то, да? на трубчатую лисичку было Ну, похоже. но она не трубчатая, да? Ну, мне кажется, это такой же переросток, вот это. Она просто загнулась так. Да. Трубочки там нет. Ложный, короче, тоже. Дырочки тут нету, Мгм. поэтому это не оно. Красивые ландшафты такие вообще. Я люблю, когда такая скальная порода, Ага. корни торчат, так классно. Иммигрантка. Что, тоска, зай, По родине тоска. по родине? По России, матушке. Поле все перерытое кротами. Нашествие кротов. Ага. И поэтому это поле чисто под травку, а не под какие-то посевные. Мгм. Потому что, видимо, избавиться от этого Невозможно. Смотри, невозможно. все,
все туда усеяно в этих норках. Мы вышли наконец-то на пенсионерский отрезок маршрута Адрай. Нашли лавочку первую. Только она мокрая вся. Мокрая? Ну, пойдем И дальше тут тогда. пенсионер такой покурил, блядь. Бычок. Кто-то кинул. Хотел показать, как тут фермеры живут. Скромно. Скромненько. Прудик свой, дом. Видимо, гостевой дом. Вот такой Коровник. участок, полянка, А вон там коровник. коровник, да, техника. И вот эти вот поля, видимо, этот фермер и обрабатывает. Ура, сейчас будем пикник делать. Ура, Женя лавочку нашла наконец-то. Еще одну. Доставай воду, будем пикник делать. Это одна известная блогерша, что касаемо живописательности, тут очень живописательно. Одинаковые названия у маршрута Адрай. Ну какие прекрасные ощущения. Кто-то построил, не поленился, шалаш, смотри. Прикинь. Видать, плавки они поленились, а поставить шалаш нет. Сейчас мы, кстати, выйдем туда, где вчера ходили. И типа два варианта тут есть. Ну правда, и туда, и туда. Не, он еще туда, третий есть. А что они его не обозначили? Не знаю. А это какой вариант? Вот так вот, где-то вот оттуда, снизу. И попер. Мое любимое место вчерашнего. Ой. Да, для пенсионеров. Нет, для алкашей и пенсионеров. Хорошо тебе на Не пенечке? очень хорошо. Да? Ага, что, пойдем обратно? Не, мы не туда. Мы теперь туда пойдем. А, не, подожди. Что-то я не понял. Это мы, короче, пропустили. Вот где вот мы стояли там. Помнишь, ты еще говоришь, а это Адрай туда. Нам туда надо было, я туда хотел пойти. Пошли обратно. Пошли. Пошли. Покажи, куда мы пошли. Вон туда. Спасибо тебе. Погнали. Ты, говорит, куда говорила? Туда, да. Что хочу сказать? То, что... Ты засранец. Не, я хотел сказать, то, что на самом деле здесь на свежем воздухе в горах похмелье снимает как рукой. Да, 10 минут в гору и Ага, и похмелья вообще как не бывало. бодрячком. Да, просто отдышка и почти обморок. Вышли из леса. А здесь ферма. Ага, вот трактор там. Коровы мычат. И Елки выращивают. лесное хозяйство маленькое. И смотри, пейзаж какой красивый. Горы, блин. Ага. Ух ты, трактор. Тут какие-то умельцы украсили дерево шариками, да? Das ist Weihnachtsbaum. Хази. Что это? Это по-русски как? Это Как это? рождественское дерево. Славка. Еще одна. И еще прикольную штуку покажу. Здесь тоже куча камней. И мы вчера тоже думали, гадали, почему здесь лежит эта куча. И мне кажется, все здесь группы, когда ходят, гуляют, проходят, и каждый оставляет камушек. А вот прикол еще. Сейчас открою. Здесь такая висит, как типа скворечник. Вот. Открываешь, а там вот такой 2 журнальчика. Ручки. И туда, видимо, люди записывать не будут открывать, трогать. А то корона все-таки, да. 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 Ну, туда, видимо, что-то записывают, наверное. Пожелания, может, или еще что-нибудь. Вот такой прикол. Да, или сидишь потом и читаешь все это. Спасибо. Я был здесь. Вот. А сейчас покажу еще наш дом. А что его остановил? Да, вон он. Сейчас приближу. Вот. Это, короче, наш домик, прям вот, который первый снизу, с видом на лес. Короче, вон там наш дом. Вот. Мы сейчас пытаемся найти к нему тропинку, сократить, Да, чтобы в обход не идти. Ага. Здесь все завалено, не проберешься. А там вроде мы видели тропинку. Пойдем сейчас найдем. Чем мы легких путей не ищем, да? Здесь тропинки нет, но мы попробуем туда, через гору. Через лес туда. Вот Ну, туда, кстати, к нашим не факт, что мы домикам. попадем. Не факт. Ну, пойдем. Посмотрим. Удачи нам. Удачи нам.
Короче, шли. На поле пришли. Оттуда поднялись. Куда-то. Ну, вон там какой-то домик виднеется. Я думаю, мы как-нибудь там выйдем. Фу, здесь колотить. Блин. О, оттуда снизу приперлись. Вот он наш дом. Но напрямую нельзя пройти. Придется как-то обходить. Но я думаю, мы там выйдем. Пойдем туда. Ну, в общем, мы прошли вот здесь. Сейчас же тут заросли. Вот здесь в этом доме никто не живет. И вышли прям к нашему домику. Алиса. Заодно ботинки помыли об траву. Они такие были засранные, да? Сейчас чистые, как новые. Фу, все, сейчас баню разведем. Да? Попаримся. Будем отдыхать. Посмотрите, сколько мы шагов прошли сегодня. Побольше, наверное, чуть-чуть. Да не знаю.